Поехали. Ну вот сейчас что это можно записать такое? Да ладно, давай чаек. Чаек. Ну вот я отсюда попью. Я хочу немножко контролировать процесс. Ага. Мы все-таки о чем-то поговорим еще, наверное. Да, так вот. Ты зато наконец попьешь чаек. Так я стала говорить о том, как в школе, вот представь себе, одна ключевая мысль, что значит, ну то есть какая-то фраза из учения, действительно такая, несущая какой-то очень важный смысл. Ну, я даже взяла что-то из фраз, например, ну вот первый месяц. Душа – это свет. Она освещает мир, в котором царит, своими лучами просветляя свое отражение в мире. Это отражение отражает свет по воле своего владельца. Вот некая фраза, над которой огромное, ну, или какое-то количество людей в мире, в разных уголках Земли, месяц или два в медитации каждое утро размышляют. И какой будет эффект? И не только медитация. И в течение месяца, то есть углубленно фокусировать внимание на осознании смысла, лежащего за этой фразой. То есть, формируется... Смысл этой фразы достаточно глубок, да, и он чем глубже, чем ты более подготовлен, ты сознание человечества немножечко двигаешь ввысь. И в чем это будет выражаться? Помимо этого, ты на просто ментальном информационное плане... облако какое-то насытится. Да. То есть насыщаешь ментальный план. Мыслеформа. Но ведь мы то, что говорили, что это могут и оттуда сверху Махатмы делать. Могут. Но или ученики должны включаться в это. Смотри, ты-то это пытаешься сделать при наличии канала, предположим, душа, ум, мозг, у тебя еще мозг включается. То есть вот эти вот новые связи начинают строиться внутри, новые нейрончики там бегают. То есть получается, что мы работаем на всем канале. Не только на ментальном плане, а мы же пытаемся еще... Более низкие планы. А вот теперь смотри, ты размышляешь в течение месяца над этим, а потом в отчете ты пишешь об этом. То есть что тогда происходит? Ты соприкасался медитативно, ты размышлял, ты пытался увидеть, как это проявляется в твоей жизни повседневной. Как вот то, над чем ты размышлял, оно начинает притягивать определенные моменты, и ты начинаешь вдруг как вот фокусироваться на них. Через эту мысль, через энергию, которая стоит за мыслью, ведь мысль это же некая уже оболочка, а за ней, если это действительно такая глубокая мысль, за ней стоит некое качество определенной энергии. И если ты на нем фокусируешься, а энергия следует за мыслью, и ты начинаешь делать в повседневности нечто улавливать, что подчеркивает определенные аспекты этой мысли. Тут вдруг промелькнут, ах, вот это что значит, а вот я вижу, это именно так проявляется, а это вот здесь так проявляется. И что получается? И потом ты, значит, энергия получается, мысль, то есть ты за оболочку мысли проник, соединился с энергией. Потом эта энергия начала работать в течение месяцев твоей жизни, через какие-то ситуации. Это углубило твое понимание смысла этой энергии. А дальше ты через слова, формулируя письменно на бумаге, ты задействуешь свой мозг для того, чтобы... Это происходит, собственно говоря, процесс осаждения. Ты в виде слов начинаешь описывать, как эта энергия работает через тебя в мире, через твою жизнь, через твои осознания, через твои мысли, через других людей, через какие-то события в мире. Это вот если мы говорим о, например, о ключевой мысли, такого типа. А есть еще ключевые мысли, связанные с осмыслением какой-то проблемы человечества. То есть, например, вторая часть медитации. Ты в качестве ключевой мысли берешь что-то, что акцентирует разрешение мировой проблемы. То есть какое-то высказывание учителя, которое акцентирует способ, метод или качество энергии. Но это может помочь. Вот смотри, ты точно так же начинаешь над этим размышлять, и потом точно так же в мире ты непроизвольно в течение дня ты улавливаешь именно то, что связано с этой проблемой. Ты вдруг начинаешь в политических новостях, либо там в экономических, ты начинаешь вылавливать что-то, что дает тебе понимание, как действительно это возможно сделать.
Таким образом ты содействуешь осаждению плана, потому что ты начинаешь видеть, как вот энергия, стоящая за вот этой мыслью, которая, опять-таки, дана учителем, как она может преобразовываться в повседневных каких-то свершениях, либо открывать какие-то вот линии, через которые можно действовать. А когда ты это начинаешь описывать, а представляешь, множество учеников начинают это описывать. Значит, что происходит на ментальном плане? На ментальном плане начинают выстраиваться какие-то такие вот мыслеформы на ментальном. А потом, если ученик еще начинает желать, чтобы это именно так и проявлялось, значит, он облекает в энергию астрального плана, то есть добавляет вот этой жизненности мыслеформы. А если он еще на физическом плане начинает конкретно через связь с мозгом понимать и видеть, как это может воплотиться, например, через его конкретную область, то есть он какой-то элемент этой мыслеформы доводит до физического плана. А когда это все делается одновременно в разных нациях, в разных государствах, и каждый видит с учетом того, как это у него существует, то где-то в целом это, наверное, получается более такая синтетическая форма. И не важно, что даже, наверное, не важно вот уже обмен на физическом плане, хотя по сути он происходит, то, что ты пишешь, да, то есть что ты облекаешь в форму слов, это уже есть на физическом плане. Понятно, что это где-то скапливается, это нигде не вывешивается, это вот ты просто отправляешь в отчете и получаешь комментарий твоего соученика. То есть как происходит обмен. То есть на первых курсах есть секретарь, на последующих там есть, предположим, комментатор. Секретарь это такой же ученик, только на следующих курсах, который читает то, что ты написал. Вместе с тобой это как бы проживает внутри себя. И пытается либо в чем-то тебе помочь продвинуться дальше, либо с тобой вместе порезонировать на этой ноте и что-то добавить к тому, что ты написал. То есть он начинает соучаствовать с тобой. И вот этот вот процесс, представляешь, вот это вот множество учеников по всему миру, вот так вот энергия циркулирует. И, в принципе, конечно, это работает. Но в первую очередь, все-таки в первую очередь на ментальном плане. И если при этом ученики встречаются, у которых личности уже в достаточной степени подчинены душе, то они могут то же самое делать на физическом. То есть у них нет личностных препятствий, нет там тех амбиций, которые бы им мешали как-то сотрудничать друг с другом. А если они еще каким-то образом могут, несмотря на свое лучевое оснащение в этом воплощении, но могут задействовать все лучи, то это позволяет им находить точки соприкосновения фактически с любым человеком. То есть нет доминирующих. Да, доминирующий луч есть, луч души, но именно луч души же включает у него есть все подлучи. То есть в каком-то воплощении он там приходил на личности другого луча, поэтому у души весь этот набор есть. Поэтому если связь сильна, то человек может поворачиваться к другому тем своим вот этим подкачеством, которое даже если и нет в этой жизни в таком явной форме, но оно и присутствует внутри. Поэтому тоже, опять-таки, возможна такая синтетическая работа. И вот с этой точки зрения, конечно, школа делает колоссально. А если еще учесть, что... это про Женевскую школу, да? Это вообще про школу арканов. Ведь есть в Женеве, Нью-Йорк. В Нью-Йорке, в Лондоне. В Лондоне я, кстати, какой-то видеосюжет увидел. Кто-то снял посещение. Чуть ли не в Британском музее есть комната, посвященная Алисе Бейли. И зашли туда, и там все книги. И там может быть. Где-то в центре Лондона точно. Вот какая-то есть видеосюжет, где показано помещение, связанное в каком-то дорогущем месте. Ну, понятно. Ну, не знаю, мы вот... А вот в России? Ну, вот опять, видишь, например, даже школа раз в год проводит конференцию, да, в Женеве, в Нью-Йорке, в Лондоне. А еще раз в год проводит форум доброй воли. То есть есть
как минимум 2 точки такие масштабные в году, когда возможны вот такие вот встречи. То есть туда могут стекаться Европа-то маленькая, да, что там Европа? Ну, приехал ты в Женеву, это, в принципе, не так сложно, раз в год приехать в Женеву, где ты воочию увидел друг друга. Вот мы когда были, мы увидели, что они все друг друга знают, они, видно, не один год встречаются, то есть они наверняка обмениваются В какими-то... Европе вообще очень доступно посещение соседних стран. Да, поэтому вот этот вот, там более тесный обмен. К тому же там вот это учение сколько лет развивается. Что тут, если у нас эти книги пришли когда? Совсем ничего, да? Ну просто не успели наработать. И Россия такая огромная, и у нас, видишь, получается, у нас своей штаб-квартиры в России нет. Мы принадлежим к Женеве, а к Женеву, ну, не наездишься ты. Куда там из Владивостока? Дорого и долго, не каждый, ну, то есть мало кто может себе позволить. Вот, поэтому просто еще не успели наработать какие-то более тесные связи ученики, они сложно друг друга найти, сложно понять, как вообще можно сотрудничать, как это делать, как помогать друг другу. Ну, как помогать? Вот таким образом, то есть это даже хорошо получается, что все в разных городах. Главное осознать, что вот этот резервуар, он единый. Это резервуар энергетический, это резервуар мыслительный, это резервуар устремления, это резервуар, который позволяет аккумулировать ресурсы. И если рассматривать вот этот резервуар как некое общее, вне зависимости, где ты находишься, то что получается? Ну, например, если в какой-то группе, в каком-то городе есть возможность продвинуться, ну, например, кто-то работает в какой-то системе, в системе образования, ему там что-то удалось. Вот как, например, у нас есть одна знакомая, она во Владивостоке, она преподает в колледже, по-моему. Ей удалось ввести предмет основы эзотерики. Или как там точно у нее, не помнишь, день у Лены? Слово эзотерики вообще-то должно испугать. Ну, смысл такой, у нее даже вот книга такая она сделала, тоже такая, основа эзотерики. И она там, более того, она проводит ежегодный форум, там у них на островах для учителей, для преподавателей учителей, она опять-таки проводит форум, на котором рассказывает, интерпретирует учение Бель. Соответственно, там есть благоприятная возможность как-то продвинуться. Поэтому здесь групповая работа может быть в чем? В том, что в связи с тем, что там такая благоприятная возможность есть, значит, все объединенные ресурсы могут быть направлены на то, чтобы способствовать развитию этой работы. Это могут быть, вот, например, как это на практике выражалось? На ТАССовской конференции я выступала с докладом, у меня там презентация была сделана, текст доклада с картинками, все. Лена подошла, она была там же, говорит: можно я прочитаю твой доклад у себя на форуме? Я говорю, не вопрос, от себя, не вопрос. Вот тебе презентация, вот тебе текст, просто берешь готовый, читаешь. Вот так же в облаке что? Вот ты где-то у себя здесь чего-то сделал, прочитал, подготовил, оформил, нарисовал презентацию, выложил, значит, любому другому человеку, ему не нужно повторять твою. Он взял, и вот у тебя готовая лекция на какую-то тему, презентация нарисована. Либо вытащил абзацы, которые тебе нужны, картинки, которые нужны. И вот таким образом, во-первых, мы можем содействовать работе друг друга, просто создавая единый резервуар уже готовых кирпичиков, таких оформленных. Потом финансы. То есть кто-то в силу своих там жизненных обстоятельств, и либо задачи групповой, то есть твоего индивидуального вклада в группу, предполагалось, что ты какую-то часть своей жизни нарабатываешь вот эти какие-то финансовые, материальные возможности для группы. И сейчас ты можешь их как бы в этот резервуар вложить. Соответственно, другие могут этим воспользоваться. Другой нарабатывал что-то другое, и он вложил. Он, может быть, сидел и там годами прорабатывал материалы, создавал какие-то курсы, либо углублял что-то, я не знаю, может быть, видео какие-то создавал. Он это выложил. И получается такая, то есть как бы один ты не можешь это осилить. Вот я одна, там, Денис один, ну, будь ты хоть 7 пятей во лбу,
Ну, не можешь ты быть и видео, и там картинки рисовать, и говорить хорошо, и деньги иметь, и еще что-то. Ну, просто невозможно. А когда это вот получается в таком групповом формате, и получается не только уровень направляемой энергии уже в такое образование групповое, он совершенно другой, но и возможности распределения на физическом плане, они тоже становятся совершенно другие. Ну вот это, наверное, такая основная сейчас задача, просто понять, куда сегодня в первую очередь нужно сфокусировать эту энергию в виде идей. Ну, вот у И меня еще действий. такой вопрос. Сейчас в государстве доминирует православная религия в области духовной. А православные, получив большое влияние на интеллигенцию, на широкие достаточно массы интеллигенции, фактически все, ну, большинство писателей, деятелей кино, театров, там, они, если интересуются чем-то духовным, то через призму православия, чтобы не очень там отпугивать народ какими-то своими нетрадиционными взглядами. А вот эзотерика, она считается с точки зрения православия чем-то, что лучше, куда лучше нос не совать. Ни простым людям, ни интеллигенции, никому. И вот как вот эту проблему решить? То есть фактически мы начинаем вроде бы с чем-то полезным обращаться к людям, а тут же комментарий православия. Ребята, вот этого не слушайте. Это вот он только улыбается и говорит о чем-то хорошем, а это как бы... Просто надо очень аккуратно, не надо никуда вываливаться в большие аудитории, не надо нигде объявлять о себе, что я такой тут хороший вылез. Ты просто тихо делаешь свою работу. Вот Не афишируя, что это базируется на каких-то основах. мы, например, вот когда вебинары проводим, ни слова нет ни об Эле, ни о Тибетце, ни о школе арканов. Нет, мы просто рассказываем определенные, мы называем это условно вневременная мудрость. Но разве все слушатели не знают о том, на чем это все базируется? Нет, А как они попадают на эти вебинары? как-то притягивается. Мы Через даже не знаем, интернет? нас даже не В интересует, интернете как где-то они. ссылка это появляется? Ну, да, где-то вот, когда начали вот через сеть света, то есть где-то что-то, куда-то там по кому-то разослали, по каким-то координаторам, по каким-то людям, по каким-то спискам. Они разослали еще по кому-то. И они не дают даже, кто это инициатор. Нет. Мгм. Ты просто делаешь свою работу. Ты просто издаешь эту ноту. Ты просто вот и стараешься не ссылаться ни на каких особо авторитетов, не называть себя никаким авторитетом, а ты просто вот даешь вот это видение. Ну, хорошо. Например, И всё. человек притянулся к какому-то понравившемуся выступлению. И он захочет узнать, а вы откуда все это набрались, там, кто вы, откуда у вас корни растут? А Не задают каждое, таких вопросов? каждое выступление, нет, иногда бывают такие вопросы, где можно об этом подробнее узнать. Я либо заготовлена книга заранее, то есть в электронном виде, там же в вебинарной комнате, Мгм. и я говорю, подробнее можно прочитать вот здесь, Мгм. ссылочка. Люди скачивают, кому интересно. Мгм. Некоторые спрашивают, а где вот можно поучиться? Я говорю, вот, пожалуйста, школа арканов учиться. Мгм. То есть именно вот этому, вот в таком ракурсе можно поучиться там. Я так думаю, что тот, кому нужна эта информация, он сам притянется. Не, ну, безусловно, есть какие-то возможности человека направлять туда, где он почерпнет то, что ему нужно из тонкого плана, как бы это воздействие можно оказать на человека, он как бы почувствует внутренний импульс, куда-то залезть на какой-то сайт, там, или с кем-то начнет разговаривать, ему что-то кто-то скажет. Такие, конечно, возможности есть. Понимаешь, мне кажется, сейчас самое главное издать вот эту вот семилучевую ноту. То есть нужно уходить от любых авторитарных таких вот гуровских, к сожалению, вот этих гуровских. Я такой-то, такой-то, мастер такой-то, я вам сейчас скажу, я тут мессия пришел. А может быть, надо просто исправить понимание того, кто такой учитель. Что это не тот, кто в погонах генеральских и с орденами на пальцах, с перстнями, там, с какими-то магическими, там, весь обушенной атрибутикой, а что просто может образ учителя немножко очистить.
Чтобы Так, под словом гуру понимали уже не вот то, что там ты сейчас начал обрисовывать, а что существует другого типа еще учителя. Так правильно, мы же вот, когда вот 3 духовных праздника, это же самая высшая нута, верхний интервал года. Но если начинаешь рассказывать о каких-то других учителях, которые являются очень отличающимися от того какого-то попсового образа, Так то и тогда, есть. тогда придется как бы и затронуть, кто это такие. Так, а у нас вот на весах, по-моему, на весах, у нас целое одно из выступлений было посвящено как раз иерархии учителям. А кто они такие, какова их задача, какова их миссия. Чтобы вот это вот представление такое какое-то рафинированное, которое сейчас существует, о Шамбале, об иерархии, чтобы вот, ну, немножко его... Мне кажется, еще учителя нуждаются очень в учениках, которые бы показали более правильный образ руководителя. То есть сейчас вот Где кочергу? последователи... Что? Кочергу потеряла. Кочергу? Солнышко, ты кочергу не видел? Куда все наши причиндалы делись? Так, сейчас я на секундочку выключу, проверю, что там у нас получается.